Що далі має робити Одеса? Що далі має робити Генпрокуратура? Що далі має робити український уряд за для того, щоб якимось чином вибачитись або покращити ситуацію, яка сталася в Одесі? Ну є речі необхідні, має бути оказана матеріальна допомога пострадавшим сім'ям погибших. Я поставив этот вопрос перед прем'єр-міністром Арсенієм Марсієм. Він підтримав. Я так розумію, що ми чекаємо в до ближайше розпорядження правительства об этом. Есть необходимость, вот мы говорим о расследовании, у нас сегодня отстранено практически все руководство областной милиции, это правильный шаг. Но оно должно быть не просто отстранено, что у нас постоянно происходит, что кого-то уволили, как будто это самое главное наказание. У нас погибло почти 50 человек. И здесь должно быть уже уголовные дела, должно быть расследовано, люди должны уже браться под стражу, должен быть суд. Нельзя просто так потерять такое количество граждан Украины и просто кого-то уволить. Это неправильно. Кроме того, нужно расследовать всю цепь событий, которые происходят в Одессе. Вот я вам приведу пример. 2 мая произошла эта беда. 3 мая, кстати, в рамках этих событий погиб и один депутат областного совета. И 3 мая у нас председатель областного совета назначает сессию областного совета на 5 мая, то есть на вчера. При том, что это последний день общегородского траура, и это день похорон. Ну, какой абсурд, да, кажется? Mm -hmm. Ведь мы же понимаем, что такое сессия областного совета. Это магнит. Значит, туда придут люди, туда придет толпа, которая будет еще и в совершенно взвинченном состоянии после похорон, ну, после всех этих событий. И дальше будет штурм областного совета. Дальше будет, если штурм окажется удачным, то, видимо, будет решение о референдуме каком-то похожем, вот будут добиваться от областного совета от депутатов. Если окажется неудачным, то снова получится картинка, как фашисты в день похорон избивают людей на там, площади, ну и так далее. И, ну ведь, знаете, если мы там, кто-то стрелял в масках, Милиция должна таких найти, но это сложно. Но кто подписывает такие распоряжения? У чиновника же есть фамилия, имя, подпись его. То есть, как можно назначить сессию облсовета на такой день? Ведь это же очевидная провокация. И мы, как депутаты, я инициировал бойкот этой сессии. Меня поддержали многие депутаты облсовета, и кворум не собрался, сессия была отменена. То есть, когда они видели, что кворума нет, они отменили сессию. Но ведь это же четкий факт. Тем более уже второй раз. Первый раз у нас было то же самое 3 марта. Когда 1 марта представитель, облсовета, назначает в ней очередную mm -hmm. сессию. 3 марта мы приходим, нас ждет уже толпа, референдум, федерализация, штурм. Мы отстояли облсовет тогда, тоже практически сами. Но э, это же очевидно, уже второй раз повторяются одни и те же события. Поэтому я хочу, чтобы наша украинская власть, если там действительно, ну, болит сердце за страну. А мы понимаем, что если потерять Одессу, это, по-моему, потерять Украину. Мы, будем, мы, одесситы, сделаем все, чтобы этого не было. И я уверен, что этого не будет. Я говорил там раньше, месяц назад, что донецкий сценарий в Одессе не пройдет. И мы доказали, что мы не допустили Одесский, донецкий сценарий в Одессе. Но все-таки, если центральная власть хоть как-то хочет нам помочь, то она должна просто расследовать всю эту цепь событий, начать отстранять чиновников, начать их арестовывать. Потому что что четко действует целая сеть целая группа людей которые выполняют я уж не знаю чей напрямую российских спецслужб или за деньги они это делают я не знаю но я уверен что все что происходит имеет единый координационный центр.